Знаете, что я вам хочу сказать? Что эмоции эмоциями у меня убило соседа. Понимаете? Я остался жив, Ну, вы понимаете, что это это уже уже достижение, понимаете? Потому что я хочу сказать, что после так такого взрыва люди не выживают. То, что я выжил, это ну но ну, чудеса еще случаются, понимаете? Это то же самое, что упасть с самолета и остаться живым. Три комнаты плюс полностью второй этаж. 200 квадратов квартира. Все разрешено полностью. Вы вдвох с Женкой были, да, верно? Да, да. Сын был на сборах артишок. Ну так и так к нему как можно отнестись. Взрыв. Хорошо, что живые. Потому что у меня квартира, я так понимаю, самая большая приняла на себя. Все. Самое большое разрушение. Скочил, Пока добежал, только успел, буквально перешагнул, был второй взрыв, все посыпалось. Ремонту не подлежит. В соседнем доме, когда был прилет после осени, был, там угол дома снесло и без восстановления, сказали, не подлежит. А тут вся стена рухнула. Никто ничего останавливать, я думаю, не будет. И еще собирать, выезжать в село будем. Как зараз себя почувствуете, морально, физично? Пока непонятно. не верится. Мама была без сознания, отец позвонил сразу, и я приехал. Как долго мама операция тривала, не Я не знаю. Самый только, да? только забрали в хирургию, пока не знаю. Что Сказали, много осколков надо доставать. Отсюда только сделали рентген.